до <плес> суду. це, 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 це пробу, Особа звертається до суду лише через півтора року після того, як триває судово розвідка кримінальне кримінального провадження. Достеменно йому відомо про те, що вказаний автомобіль, на нього накладено арешт, та він підлягає вирішенню судом про його конфіскацію чи не конфіскацію під час ухвалення кінця судового рішення. Однак чомусь тільки через півтора року звертається особа до суду, повідомляючи про те, що умови договору про повернення грошових коштів позики не виконуються. А автомобіль, Toyota Land Cruiser Prado, який належить обоначеному Сухініну, він поручався за вказаний заказаною позикою. Тому просить стягнути вказаний автомобіль, зняти з нього арешт, який накладено під час досуду розслідування в рамках кримінального провадження, та просить визнати право власності за вказаною особою. Що а не може що бути. На накладено арешт. Я, який може бути з ними питання? Тому Шановний суд Дніпропетровський суд. Шановний суд, тому я це озвучу, тому що такі заяви не неодноразові. Це десятки клопотань заяв було, коли сторона захисту безпідставно вказував, що майно, яке вилучено під час вказаного кримінального провадження та становим виновечним декопиту про конфіскацію, належить не обвинуваченим, а іншим особам, безпідставно, без підтверджуючих документів. Тому вказана заява вона також є фіктивною і відомості, які в ній викладені, не відповідає дійсності. Що і свідчить позиція сторони захисту щодо автомобіля внащено, e, Toyota Land Cruiser Крузерпраду, якому не могло бути невідомо про те, що він вказаний автомобіль комусь e, в якості поручительства закладав, про те, що зараз триває судовий розгляд в цивільному в порядку цивільного судочинства в місті Дніпропетровську, де e, Сухінін залучений як третя особа. Він не міг про це не знати, однак судові цього не повідомляв. Повідомляв про те, що в нього викрили автомобіль, а в подальшому через півроку він повідомив, що викрили в нього автомобіль саме військова прокуратура, державний виконавчого вороща, намагаючись таким чином заявити заяву про відвід державного обвинувачу. Що свідчить про те, що сторона захисту використовує незаконні методи, які виходять за рамки правового поля і намагаються уникнути відповідальності та повернути майно, яке належить їм, виходячи з рамки правового поля. Що в тому числі я вважаю сукупність казано-виконаними позиції, також це заява. Вона не відповідає дійсності та не підлягає розвідку. І задоволенню цього суду. Так, зрозуміло. Будь ласка, я погоду на ваші суди. <клід> так, розуміло, Так, будь ласка, далі виплажайте. Ваше чисто. Согласно части 1.349, после приобщения доказательств стороны обвинения, у стороны защиты наконец-то появилась возможность приобщить доказательства, которые, по мнению стороны защиты, оправдывают наших подзащит. Но мы никак не можем приступить к этой задаче, потому что вот рассматриваем всякие заявления стороне обвинения доподлинно известно, что в порядке статьи 290 при ознакомлении с материалами стороной защиты было предоставлено ряд документов и пакет документов, и об этом есть соответствующая расписка в получении, которые подтверждают право собственности на определенные предметы, вещи, в том числе и на мет... Для того, чтобы разрешить вопрос о том, кому принадлежит э, этот э, нетбук, кто его собственником, необходимо приобщить эти документы. Поэтому вопрос... Какие документы какие у вас находятся? Конечно. Я же только что объяснял, что стороне обвинения э, На их весе... Объясню без эмоций абсолютно спокойно Да-да. Да. нам нужно, чтобы всю заяву разглянуть и нам нужно приобщить ваши документы да, да. ну дадите, да вот поэтому э, эти документы которые подтверждают право собственности на ноутбук они находятся у стороны защиты и говорить э, о том кому принадлежит, можно только приобщить поэтому сторона защиты и настаивала на том, чтобы дать нам возможность приобщить документы, которые стороне обвинения были открыты в порядке 290 чтобы копии были предоставлены и которые подтверждают право собственности. Вот. Ну, из логики я не понял. Вы зачитали вроде все. Какое отношение имеет автомобиль Сухинина? Днепропетровске какой-то там что-то суд к нетбуку жены Гапеева и при этом производится аналогия, что раз у Сухинина автомобиль где-то в Днепропетровске что-то там как-то не так, то это свечит о том, что нетбук с Гапеевой тоже что-то не так. Ну это какой-то абсурд. Это, Во во-первых, это два разных, три разных человека. Ну, я вот даже визуально вижу, Гапел, Сухинин вообще. Имущество они не в браке. Общего совместного у них нет. Какое отношение имеет автомобиль Сухинина в Днепропетровску по заявлению жены Гапела? Я вообще этого не понимаю. Поэтому позиция защиты такова, что приступить в соответствии с частью первой, 349 и дать возможность стороне защиты приобщить материал, после чего и вы разрешить все имеющиеся ходатайства и все имеющиеся э, письма и так далее. Потому что оригиналы, подтверждающие право собственности на имущество, указанное в данном заявлении, находятся у стороны защиты, и она их намерена приобщить. И оснований для отказа приобщения этих документов не имеется, потому что в порядке 290 они были открыты на стороне обвинения. Вот и все. Дайте нам возможность приобщить документы, а потом вы решите этот вопрос. Сейчас. Ну, мы хотим соблюсти какой-то нам Порядок, как вот прокурор, когда приобщал, говорил, это наш, наше право. Какие-то мамы придут. В каком порядке, помните, когда мы просили то-то сделать? Вот и мы хотим дать, открыть, дайте нам возможность приобщать наши документы. Давай. И мы все их будем приобщать. Давай. Все, давайте все, давайте еще до ноутбука. Ну, еще, еще до ноутбука мы хотели Но потом... За стояла, Наша часть. То есть вы хотите установить нам порядок приобщения доказательств защиты? Зараз я вас прошу, еду каждый посольство. Ездит. мы их приобщаем в купе с материалы. вы давайте сюда. Она разберется. Это вы открыли какие потребности, какие для вас задачи, но то поважное. У нас есть свое видение предоставление материалов защиты. Мы просим не суд, не ограничено с нами порядки, последовательность и объеме этих материалов. Вы потом можете сказать, что мы не приобщаем эти документы в связи с кем-то, с кем-то, или по другой причине. Но у нас есть свой порядок. Мы сейчас эти документы шить, и там номеров Мы не будем сейчас рвать эти, эти и доставать какой-то отдельный документ. Мы дайте нам возможность начать их приобщать. И в процессе...